Чихание – рефлекторная реакция нашего организма, которая возникает при раздражении слизистой носоглотки различными микроорганизмами, аллергенами и частичками пыли. Чихание является нормальным и даже полезным для здоровья процессом и не требует специального лечения. Пытаться остановить чих, зажимая нос или перекрывая рот рукой, нежелательно. Это может привести к повреждению барабанной перепонки и разрыву мелких кровеносных сосудов мозга. Кроме того, при сдерживании чихания болезнетворные микроорганизмы могут попасть в среднее ухо и вызвать отит или гайморит. Однако нормальным можно считать чихание только в том случае, если это происходит не слишком часто. Если же человек начинает чихать и никак не может остановиться, то это доставляет ему массу неудобств. Основными причинами частого чихания являются простуда и аллергия. Чаще всего многократно и без перерыва мы чихаем в первые дни простуды, которая сопровождается кроме чиха такими симптомами, как насморк, слабость и боль в горле. В качестве раздражителя слизистой носоглотки могут выступать и аллергены, такие как пыльца растений, шерсть животных, сухой воздух, резкие запахи парфюмерии, бытовой химии и некоторые продукты питания. Аллергия также может дополняться насморком и слезотечением. Чихательный рефлекс может возникнуть и в тех случаях, когда происходит резкая смена температуры воздуха, когда в нос попадает посторонний предмет или человек смотрит на яркое солнце. Часто причиной неоднократного чиха выступают гормональные изменения в организме, страх или стресс. Как только почувствуете щекотку внутри полости носа, возьмите платок и высморкайтесь. Это поможет избавиться от раздражителей в носу, из-за которых и было вызвано желание чихнуть. Большим и указательным пальцем слегка зажмите верхнюю губу и двигайте ее таким образом, чтобы большой палец двигался в сторону правой ноздри вверх к носу, а указательный в сторону левой в том же направлении. Пальцем надавите на точку между бровями до тех пор, пока не почувствуете давление. При надавливании на эту точку у некоторых людей проходит головная боль. Также происходит и при возникновении желания чихнуть. Как только почувствуете, что хотите чихнуть, почешите небо кончиком языка до тех пор, пока желание не отступит. Обычно для этого требуется не более 10 секунд. Оттяните кожу между большим пальцем и ладонью, чтобы отвлечь себя и забыть про желание чихнуть. Также можно отвлечь себя, пошевелив пальцами мочку уха.